звуки музыки и скорость гибких пальцев моментально переносят в мир искусства. Учащиеся и педагоги всех музыкальных школ республики сегодня с радостью предоставляют на суд опытного критика композицию в своем исполнении. Сама юная участница Дина Хидирова. Девочка занимается музыкой с 3 лет. Мы играли на фортепиано, мне исправляли мои ошибки маленькие. Я все хорошо делала, мне понравилось. А что ты сыграла? Я сыграла этюд Карл Черни и арабеска сентиментальная Гиллока. Его надо играть свободно, от души, легко, чтобы руки были расслабленные, скользить. А у тебя получилось? Да. А какую бы ты себе оценку поставила сегодня? 5 с плюсом. Согласно с такой высокой оценкой, ведущий преподаватель Академического музыкального училища при Московской государственной консерватории имени Чайковского. Провести такой мастер-класс у него получилось благодаря художественно-просветительской программе, организатором которой выступило Министерство культуры. Очень интересно. Детки способные, живые, и я просто получаю удовольствие. Это очень полезный момент, вот это вот обмен опытом, разговоры о наших каких-то профессиональных проблемах. Вот цель моей поездки. И познакомиться с вашим регионом, познакомиться с тем, что здесь происходит, иметь представление и приглашать ваших талантливых детей к нам учиться в дальнейшем, потому что с тем, чтобы они только возвращались к вам потом. Вот сейчас вот была чудесная девчонка, которая, конечно, в общем, должна заниматься музыкой, в общем, которая все понимает и все может. Мастерства позволяют добиться таланта или способности, помноженные на трудолюбие. Здесь не обойтись без хорошего наставника. Цель сегодняшнего мастер-класса не выявить ошибки участников, а указать правильное направление на их музыкальном пути. Вот совершенно самостоятельный первый пальчик. Согни в коленке. И вот пусть он работает. Вот упражнение. Вот, видим? Да? Вот. Теперь подними второй пальчик и вот так вот поработай вторым пальчиком. Просто самим пальчиком, не торопись. К этому дню дети готовились, играя только те произведения, которые уже выучили. Наигрались с течением времени. Способы справиться с волнением перед величайшим маэстро у каждого разные. Я придумаю там какой-нибудь смысл, там какие-нибудь сказку к этой мелодии. А ты можешь какую-нибудь сказку рассказать? По Ванессе там представляю какой-нибудь бал там, потому что это раньше играли в начале балов, это открывали балы так. Вот. Я бал представляю. Волнуются не только дети, но и взрослые. Тамара Эльдива – педагог с 10-летним стажем. Девушка впервые на мастер-классе, но о таланте пианистки и техническом совершенстве слышала много раз. Преподаватель, он должен и обязан учиться все время, когда он будет работать, и как бы повышать свое мастерство. И, соответственно, за этим я сюда и пришла. Понимаете, когда ты, скажем так, варишься в собственном соку, ты не понимаешь многого, забываешь многое. Вот, я хочу чего-то нового, услышать что-то новое для себя, потом это, естественно, применить в своей работе. На этом новое передвижничество не заканчивается. Уже в субботу уроки по живописи проведут в художественной школе, а пока каждый может наслаждаться игрой на фортепиано. Хава Гагиева, Магомед Даскиев, Новости 24.